Добрый Есть. день, да. Еще раз. Я знаю вас по Ютубу как историка, да. Да. А, скажите, пожалуйста, вот как, как проходила колонизация Сибири? Что-нибудь знаете? Вооруженным путем. Сначала заходили ну, торговцы, они же разведчики. За ними шли военные. Бывает, что и раньше военные шли. С Чуксими воевали вплоть до сороковых годов 20 -го века. Ясно, понятно. А то здесь вот как-то разговаривал с одним человеком, а, учителем, учителем в школе работает. В российской. Он говорит... Да, здесь, непосредственно здесь в Бреке. Вот он, значит, мне объяснил так, что казаки сюда заходили mm -hmm. тогда, вот в деревне стоит там станица казачья, бурятская деревня, станица казачья. И вот такое дело. То есть дробили, разделяли людей. Вот такая тактика была. И это тоже тактика была. Но добровольно никто к России не присоединялся. Да, да, да. Я вот... Здесь старики наши рассказывают, что вот в 30-х годах, когда 30, вот перед войной это дело, ездили по школам и ребятишек, которые показывали а, способности к наукам. Их увозили, и больше их никто никогда не видел. Ну, то есть, как бы, как бы ушибали все это дело. Такое вот дело. Ясно, понятно. Империя, империя есть империя. Империя, ну, в ладно. принципе, действует одинаково. Спасибо вам за відвіт. Удачі вам. Хоча різні імперії по різному діють, Знову таки, бо історія явище феноменальне. Рекомендую е всім почитати книжку е Терєтвета. Зараз скажу, як вона називається. Бо і сам читаю, як то кажуть, сам п'ю і вас запрошую. Так, а книжечка називається Тер'єтверт. історія світу. Це норвезький історик. Я перший раз в житті читаю норвезького історика. Начало взагалі бомбове, де він пояснює причини появи давніх цивілізацій, інської, єгипетської, китайської. І так далі, але велику частину часу приділяє е, увагу проблемам колоніалізму, створення Британської імперії, е, от яка крутилася в Африці навколо Нілу і навколо води. Надзвичайно цікава книжка, рекомендую, де він каже, що якби да, всі імперіалізми діють однаково, але звичайно, що кожен діє в конкретних історичних умовах. І так як він описує становлення Британської імперії, це надзвичайно цікаво. І, до речі, він там відповідає на питання, яке декілька разів мені тут задавали, чому саме Європа стала лідером світу е, після XVIII століття. Там є відповідь на це запитання. Читайте. А можливо. Трошки пізніше запущу огляд таких нових книжок, як шорти, як коротке відео. Але це ще під питанням. Я ще сильно сумніваюсь, бо мені не подобається, коли я говорю один на один, отак з от, екраном. Мені проще, коли навпроти сидить людина, і їй щось можна розповісти, і є відгук, як воно англійською модно фідбек, коли є зворотній зв'язок. Але всяке буває, цьому житті. Вот тот человек, на которого я очень хотел попасть, Пана Виталий, я вас витаю. Витали. Это просто какой-то, вот просто лотерея. Я сейчас с пару украинцами общался, хорошие ребята, ну, мужики как бы уже взрослого возраста, но к сожалению, я не включил запись и как бы наше общение прошло впустую. А вот Надеюсь, вы... что наше общение сейчас... пройдет в полную. Полная запись идет и у вас, и у меня. Так что я надеюсь, я попаду и к вам. Вы попадете ко мне, правда, канала еще нет. Я только вот так... Как куда я попаду? Нет, ну вы попадете, когда... Я канал появится. Да, и канал будет называться, я уже придумал, вот так. То есть именно вот так. Понятно. А чего будем общаться? Как к вам обращаться? Я Эдуард, но я свое имя запикаю, я поэтому понимаю. для вас Эдуард. Нет, так вы назовите другое имя, я это вырежу, а буду обращаться к вам там Вася. Ну как хотите. Пойдет. Да. И так как вас зовут? Василий. Очень приятно, Василий. Меня зовут Виталий. Да, вы общаетесь про историю. Я смотрел ваш ролик и очень интересно. И сразу отвечу на ваш вопрос, какую книгу я прочитал. «Майн камф Адольфа Гитлера. Ну, то есть это, если конкретно, книгу. И вас вот. хватило на всю книгу? Нет, ну, на самом деле, не всю, где-то... Ну, то есть у меня был вопрос, я как бы поставил перед собой вопрос, почему он так возненавидел евреев. Ну, мне показалось, в книге он, наверное, как-то это объяснит. Ну, и так и да, объяснил, в принципе. Объяснил? Вот. Ну, да. Расскажите. Я не ну, читал так глубоко Майнкамп, как вы, наверное. Ну, начал он с того, что как свое, свое юношество, и, то есть как бы начал заниматься ну, ораторским мастерством, собирать э, пивных людей. В пивных Нет, это понятно, барах. почему, как он объясняет, почему? Он вот, стал ну, я же говорю, я к этому и подвожу: что вроде как, ему все аплодировали, его все слушали, поддерживали. А как Ну, а окружение-то Гитлера так или иначе, было. Естественно, ну большинство евреев и у него знакомые, ну то есть понятно, как дело. это так случилось? Ну потому что Германия населяла большое количество евреев, я так понимаю, mm -hmm. и он искренне как бы даже не понимал, почему их э, так, э, ну как притесняют. Вот вроде нормальные люди, все меня слушают, меня аплодируют, но когда какие-то хотел ну, какие-то действия, их подтолкнуть на революционные действия какие-то политические, они все как бы в кусты, типа он описывает это так, что ну, и возмущался, вы же со мной соглашались, как же так, вы же со мной соглашались, давайте, мол, пойдем дальше, там создадим ну, какую-то тем партию, не партию, какое-то общество, каким-то действием перейдем. Они говорят, нет, это не мы с тобой соглашались, это ты с нами согласился, мол. Ну и как бы от него всегда от, от, отказывались. от И вот в этот момент, я, говорит, почувствовал в себе вот это вот э, ненависть к евреям, вот этот вот, антисемитизм. А он не объясняет, как Атаку он определял написать. еврейство слушателей? Он штаны с них снимал? Нет, ну вот окружение какое-то, ну, наверное, было. Так откуда он знал, что они евреи? Ну, в общем, да. Может быть, там кто-то был не еврей, но... Но он считал и ну, евреями всех. Ну да, нет, он, наверное, считал, те, кто отказывается, вот те, кто вот так вот уверены, да, это и... А те, кто ну, нет, с нет. ними пошли, те... Значит, Оригинальное он... объяснение, спасибо. Будем вот, знать. Ну, вот такое, да, такое было. Вот. И... А, у меня к вам вопрос. Ну, точнее, как сказать? Вопрос, ну, не вопрос, но по истории. Касающейся истории. Ну, такое, наверное, даже замечание, если вы позволите. Критика, пожалуйста. небольшая, ну как бы указать вам на вашу ошибку, если позволите. Слушаю. Я очень часто смотрел, слушал, и вы в ну в беседах там про Крым, когда референдум, значит, вы приводите в пример э, Аншлюс Австрии, что якобы, значит, Гитлер там тоже организовал референдум, австрийцы проголосовали. Так вот, насколько я знаю, это э, ошибка он наоборот, так как Гитлер был диктатором, а диктаторы и Путин, и Гитлер, они презирают демократию просто лютой ненавистью. И, собственно, об этом также он пишет в своей книге. Какая демократия? Это все для слабых, это все договариваются, там какие-то ищут компромиссы, это все для слабых. Вот вам нужно что-то, идите берите. Ну, это в книге Майнкамф. Вот. Так как он презирал демократию, а вот эти все так референдума не было в Австрии или что? Референдумы, да, это все как бы демократия, относится к демократии. Там была ситуация следующая. Там глава Австрии хотел провести референдум и спросить у австрийцев, вы хотите в независимость, ну, остаться независимым или присоединиться к Третьему Рейху. А вот Гитлер, боявшись этого проведения, что народ проголосует за независимость, ну вообще как бы боялся, что там народ проголосует. Что им там австрийцам в голову придет? И он вел войска и сорвал тем самым этот референдум. Поставили там своего нациста в Австрии. И вот, ну, то есть, это я как бы читал в Википедии, опять же. Подождите, и... после присоединения Австрии к Германии не было референдума? После присоединения нет. Я вам за как бы до. В чем того, моя ошибка? Как, что Гитлер не проводил референдум? Кто я вам так, такое э... сказал. Ну, я же я в Википедии прочитал, что. А вы уверены, что то, что там, вы прочитали, и правда, а я ошибся. Ну, я уверен, что я прочитал, правду. А почему ну, вы так есть, уверены? Ну, потому что Википедия там как ссылается на какие-то документы. Ну так вы же ссылку-то да. не, не смотрели. Ну, нет, не смотрел. Ну так был референдум ну, в Австрии. Был, да. В чем не, я просто ошибся. я, может быть, в какие-то года там э, и просто я еще. Может Но вам то, такие подтянуть внимание... как бы знания по истории? А? Может говорю вам как бы подтянуть знания об истории, а не указывать на ошибки там, где их нет. Не, да, знания по истории вы подтянуть. Я с удовольствием смотрю ваше видео. Где Я моя просто обратил внимание на то, что Гитлер как презирающий демократию, а это факт, и он это в своей книге описал. Факт есть проведение в референдума в, в Австрии. А. После присоединения. Ну, после. Тогда после я про это я не читал. Я говорю, как бы до Тогда. Никакой ошибки тогда нет. Я. Просто я же говорю, я про. Ну, во время, как? Во время. Может, временных и было момент, действительно да, такое, о чем вы говорите. Ну, я как бы подтяну ну, теперь что свои он... знания. Но там был референдум. Как бы сорвал референдум, который там планировал был Референдум. Плавашку. После присоединения. Ну. Про, про это я, да, тогда. Как про это вы не дочитали. Бывает. Не дочитал. Еще вот. какой-то вопрос, есть интересный. Ну, не вопрос, а на рассуждение. Ну и вопрос э, по поводу Минских соглашений. У меня вот какая, какой момент, опять же, там: э, почему, Ну, я даже не буду говорить, там, почему они не состояли, ну, как бы провалились Минск 1, Минск 2. Я не читал Минск ни один, ни два, ни три, ни 5, ни 10. я сразу говорю. Но э, я думаю, опять же, если, как говорится, я ошибаюсь... Исходя вы мне... из чего вы думаете? Ну вы понимаете, я... что логика строится на фактах. Ну да. Вы из чего исходите? Вот, из тех фактов что... Каких? Э, э, я просто аналогию беру. Для, я так думаю, опять же, если я ошибаюсь, укажите мне на мою ошибку. Я думаю, что Минские соглашения, вот эти вот, которые в Украине, это фактически ну, аналог Брест-Литовского вот этого позорного сепаратного мира, который, собственно, Владимир Ильич Ленин называл позорным и всячески проклинал и клеймил позорным и невыгодным для России. И вот э, просто как бы То такая не читая минских и, соглашений, почему? у вас есть вывод? Вы хотя бы брестский договор читали? Да, я же говорю, я не не читал углубляться. Так как можно я... делать выводы, если вы не читали, молодой На человек Василий? На поверхности могу объяснить. Зачем? В чем э, я вижу, как Зачем? бы Брестский мир и соответственно Зачем? минские Зачем? Как можно сравнивать Без Брестский мир с Минскими соглашениями, если вы не читали текста Минских соглашений? Что вы сравниваете? Оценку Ленина с вашей оценкой? Нет, Ленин нет. оценил Брестский мир так, а вы, не читая Минское соглашение, оцениваете их как бы вот так. Ну, оценивайте. Нет, вы должны понять, я-то на стороне Украины, и я прекрасно да понимаю, здесь все почему это? Минские соглашения провалились. Что значит, я... они провалились? В каком не смысле могли, провалились? Как ты... Ну, я имею в виду, и не могли быть приняты украинской стороной. Украинская я сторона соблюдала то, Минское соглашение, в отличие от российских. Вы о чем сейчас? Нет, я имею в виду. Я даже не про то, что даже в, в интервью Сурков признавался, что Минские соглашения мы составили таким образом, чтобы максимально Украина их не смогла выполнить, то есть, тем самым выйти именно на военный конфликт, чтобы он не затих. Это конкретно слова Суркова. Я услышал вашу мысль Суркова, вы... я читал эту фразу. Ну да. Да, так как вы, например, мысль врата... хотите донести или до зрителей? Э -э аналогию с брестским миром. И что? В чем? Ну в чем GDPR. схожесть? Вы не читали минских соглашений? В чем может быть схожесть? Mm. Ну как? Принципе... Вы, вы даже брестский мир не читали? Да. Не, ну, да? я не Нет. то что, я не читал, да, но я, не я считал, знаю, но что... В результате Спасибо. Его Давайте было. закончим эту тему. Следующий вопрос. А, ну, следующий вопрос. По поводу... Да в принципе, все ваши видео, я, ну, как бы, все, не все, но смотрю в целом позицию вашу, знаю, поддерживаю и Украину, и все эти... Спасибо вам да. за вашу позицию. Вот. Может, у вас какой-нибудь вопрос? Ну, в смысле. Что вас заставило заняться блогерской деятельностью с проукраинским направлением? А, вот это хороший вопрос. На, на, на него я могу ответить. Я просто боюсь, что вы мне исторические какие-то моменты зададите вопрос по истории. А это я вопрос отвечу. Э, ну. Чтобы вот конкретно встретиться с вами, это вот и такой же дедушка есть из Одессы, Киевский режим, наверное, знаете. Вот, ну, высказать слова поддержки вам. И, ну, попутно, естественно, попадаются россияне, ну, скажем так, тупорылые что свиньи. Вас заставило и что вы... начать блогерскую деятельность. Что на, на вас так, как это по-русски вплынуло, влияло? Ну, ну, несправедливость, ложь э, вокруг э, все... Э, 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 то есть понять людей и объяснить, попытаться ну, вы объяснить. Вы после 22 -го года об этом стали думать, после 14-го года, что да. на вас непосредственно повлияло? Вот думаю, вот ну, елки-палки, вот сволочи такие, пойду в интернет. Что такое да. случилось? После 22 -го года, конечно. После 22 -го потому года. что, да, я даже вам скажу по секрету, для Зеленского, президента Украины, в Инстаграме записал тоже там, ну и с, как личное сообщение, записал слова, где выразил, что Украина уже победила. Объясняет это тем, что, то, то есть, буквально через три дня после, ну, 24 февраля это началось, я им, этим российским свиньям, дал три дня, ну, как они говорят, за три дня Возьмем Киев, я им дал три дня. И вот через три дня я буквально понял, что Гитлер, оказывается, проиграл войну не в 1945, а в 1939 году, как только ее начал. И вот именно эти мысли, ну я в школе учился, uh -huh. я прекрасно помню, что нам говорили, что Гитлер проиграл войну в мае 1945. И вот именно 27 февраля 1922 -го года я вдруг понял, что Гитлер проиграл войну. 1 сентября 39 -го. просто таймер запустился который для него остановился в мае 45 -го. вот и ну вот это вот несправедливость вот эта тупость ложь и заставила меня выйти так на общение с людьми через чат рулетку и попытаться объяснить российским тупым свиньям ну, вообще понять их логику хотя она отсутствует и, Ну, украинцам высказать слова поддержки и сказать, что вы уже победили. Просто нужно ждать, когда закончится этот таймер. Ждать К сожалению, не нужно, а нужно не знаю, бороться. Когда. Так оно не работает, ну, как вы думаете. И бороться, да, конечно. Вот. Понятно. Спасибо за вашу позицию. Вопрос какой-нибудь интересный вам. есть? А? Вопрос какой-нибудь интересный есть? Вопрос да. В принципе, ну, вопрос, скажем так, личного характера. Вы в какие в какой привожуток времени бываете здесь? Это ну, то есть... Нереально, в любой. Ну, я веду каждый день, а там раз да. в неделю. Не знаю, по настроению. Бывает каждый день, бывает неделю, не, не подхожу. Это у меня нет Ясно. У расписания. Ясно. Ну, ладно. Я, в общем, рад был с вами увидеться и пообщаться. Взаимно. Поэтому. Если какие-то вопросы будет, но ну, выйду еще. Спасибо. Слава Украине. Героям слава. No comments. Здравствуйте. Добрый вечер. О чем общаетесь сегодня? И сегодня, и вчера, и завтра буду общаться об истории. Вы о чем? А вы сможете это поменять как-то? Я вопрос задал. Цель вашего вещания. Я взаимоотношениях России-Украины. Ну, будем общаться на вашу тему. Хотите на вашу пообщаемся. Какую вы последнюю книжечку по истории читали, кроме учебника и художественной? Касаемо Украины? Там не было Или слова вообще? Украина. Да еще раз вопрос. В поиске города богов. В поиске города богов, Молдашев. В поиске города богов, Молдашев. Сейчас посмотрим, кто такой Молдашев. Эрнест Ридхатович? Не тот эксперт, который... Нет? Именно он. Именно он. Эрнест Ривгатович, русский хирург-офтальмолог. Это по истории, да? Он писал что-то. Вы прочитайте дальше. Хирург высшей категории, организатор и руководитель Центра микрохирургии глаза в Уфе широко. В широкой публике известен как автор ряда книг, публикаций на мистические темы. Это история, да? Mm -hmm. Написанная в связи с экспедициями в Тибет ворователь. и Египет. И так дальше. Какое отношение хирург-офтальмолог имеет к истории? У него было очень много экспедиций в, в этот в Египет. Я тоже Человек, могу поехать в Египет, Египет и написать о рыбках Египта, но я не биолог. Ну конечно, вы можете ссылаться только на историков московских историков, которые этот высший этот институт экономики. Высшая да, школа кажется, экономики. Да. Доктор исторических наук. Это главный. Это, это главный историк. Один это один из историк. тех, на которых это я ссылаюсь. Историк. Но на никаких мулдашевых а я ссылаться не буду. Так слушайте, какую тему по истории мы обсудим? А вы, вы какую думали, а тему по истории историки... мы обсудим? Так я же задаю вопрос. Так я же задаю вопрос. А почему все остальные историки, на которых вы ссылаетесь, они написали свои труды во время Хрущева? А, Данилевский Рына, тоже время во время Хрущева, Хрущева написал? свои труды. Нет, Плохий написал. А нет, какой нет, историк нет. написал свои труды во время Хрущева? А ну-ка, напомните мне. Но вы же ссылаетесь Еще раз на напомните, труды. пожалуйста, фамилию историка, которая написал вы же постоянно ссылаетесь на их труды… Еще раз фамилию историка приведите. Так я же еще раз говорю, вы же постоянно фамилию ссылаетесь на их труды. Фамилию приведите историка. Я громко тоже Владимир. могу говорить. Вы думаете, я громко говорить не могу. Я же говорю? Фамилию приведите, пожалуйста, ссылаетесь. историка. Вы можете привести так фамилию? Так вы на не ссылаетесь? Вы фамилию да приведите, пожалуйста. Это разговор за столиком. А если иные, кроме Данилева? Приведите, пожалуйста, приведите, пожалуйста. Не-не-не, приведите, я помню, пожалуйста. Фамилии. Приведите, это пожалуйста, фамилии историков, на которых я ссылаюсь, которые написали свои труды во времена Хрущева. Слушаю. И что вы сможете поменять? Фамилию. Посказываю приведите, по истории, пожалуйста, историков, которых я Вы думаете, ссылаюсь, история которых... перевернется? Вы думаете, история будет другая? Вы думаете, что-то что поменяется? Абсолютная болтология. Меня знает. Данилевского знает. Юлдашева читати не буду. Ні Улдашева, ні Молдашева, ні Карандашева. Вони наївні якісь. Вони думають, що якийсь хірург-офтальмолог, який поїхав в Єгипет на екскурсію і написав якусь містичну книгу, про яких там не знаю, про що він там писав, бо тільки при вас в Вікіпедії дивився. Це вже буде історія. А Дянилєвський не історія. А привести прізвище. Автора, на яких я зсилаюсь, які писали свої праці за часів Кручова, я навіть не знаю, кого він має на увазі, ну, ну, як з балакати. Хвора нація.